На обочині дорогою сидів сивий дід. Дідусю, питає хлопчик, ви тут не бачили камня? Я прибрав його з дороги. Ви ж ви теж спіткнулись, забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чого ж ви про... прибрали камінь? я людина. совсем мама, мама. не ходят три веселые подружки, А охотятся на речке и рыбачат на опушке. И однажды на рыбалке им попались три кукушки, И однажды на охоте им попались три лягушки. Вот последние на праздник получили там награду. Три котлетки, три конфетки, три соплиток шоколаду. На слоне они касались и смеялись до упаду качели и качали да упады. Вот и все. все мне неизвестно про трех лисичек из лесочка, у которых ни кроватки, кара... ни рубашки, ни чулочка. Только если у них коробка, а в коробке три платочка. Но самые три платочка. Сказка все на этом точку. Молодец.